Nie płacę, to jest pan, gdzie jest dzięki. Ty już z winienia, sam siebie poepisiał. Ja dam już trochę ciop, kto mnie znaje, to wstrzepaj miot. W moich glazach ciepł w głowie bit. Посмотри, ты словно сам все видишь, ты сам все поймешь. Я без ласки власти, но зато по жизни с рэпом. И я надеюсь, мои дети будут заниматься тем же. И если я не напишу хотя бы пару строк, я не устрою, это как новая жизнь, как новая вновь, неважно. Я пишу для одного или для тысячи, я пишу для качества, а не для количества. Я лучше буду весь день на студии, чем шататься по клубам, напрасно прожигает тупо-глупо время. Если я делаю, то делаю, в качестве, а не так на... Для принципа. И пускай я не нашел кандидатуру в Думе, но есть друзья, которые ценят, а я их навсегда. Это моя жизнь, если хочешь, назови. При этом я такой, меня не извините, это моя вера. Посмотри, ведь я такой же, как и ты. Разбитые стены в спину, кричат они, потухшее солнце в городе, где нет огней. Но есть та самая вера, что не покидает людей. Посмотри, ведь я такой же, как и ты. Разбитые стены в спину, кричат они, потухшее солнце в городе, где нет огней. Но есть та самая вера, что не покидает людей. Неважно, из Москвы или из Питера, и какого цвета кожа. Нас объединяет дело, а не просто слово. И каждый день, новый бой. Это не просто так, это как еще одна любовь. И если ты надеешься, что я завяжу с рэпом, ты ведь не предашь своего бога. А я свою веру, это все не за уместство дома, а просто с улицы, выдержка и крепость. Важно остаться таким же, то есть вере. Поверь, это не последнее слово. И я повторяю это снова и снова, вновь и вновь, отдавая все. И все сначала, но только этого мне становится мало. На сцене важно показать и выложить все на 100%, как запомнить слово в слово, все, что я сказал. Мое дело никогда не касается денег, каким бы ни было мое очередное творение.